Привет! Сегодня мы играем в Метель 4. Это глава 4, а будет глава 5. Там надо писать пароль. Давайте. Вот, ребята. Во. Тихо. Там маньяк. Все открылось. Так, что это такое? Это что за Марфен? Ван Фен? Это что такое? Газета. Блин, газета его не можно подкопать. Ну ладно. Куда этот шум? Берем. Ван Фен. Так, погодите-ка. Что-то здесь не так. Большинство людей в мифе IoT тоже не знают. Так, погодите-ка. Что-то здесь не так. Блин, лампочка не работает, надо починить. О, наказано светлее. Так, все, он ушел. Теперь надо открыть. Ой, тихо. Я случайно это сделал. Давай, открывайся же. Так как? Можно как-то вот так вот. Блин, я закрыл. Блин. О, я могу уже так сделать, полежать. Я такого не видел никогда в жизни. Все. Че он? Ну что там? Я взял тоже? Да, взял. Маньяк. Тихо. Берем. О, вот оно. 25-23. Хорошо. Открывать двери, что ли? Да. 20. А там вода. Можно что-то поймать. Там, наверное. Но что-то мне понадобится. Эх, может он что-то ставит. Ну, проверю. Как там как там мальчик. Тихо. Так, погодите-ка. Что-то здесь не так. Ну ладно, мне вот это. Вот эту баночку то, что нужно, чтобы он не трогал. Да, еще одно, там еще одно было. Это так. Вот. Оно, блин, чтобы чайничек. Запомни, больше никаких, чтобы ты не вышел. Ну, все на месте. Да, еще одну. Да сколько он уже тихает. Вот это то, что нужно. Он уже работает 2 недели. Ну, все, показалось.
Тихо. Так. Так, обратно вот так вот. Так, все, обратно открываем. Все. О, чайник поставил. Хорошо. Водички. Тут же водичка есть. Откуда этот шум? Все, тихо, тихо, ложим. Всё, господи. Так, погодите. Что-то здесь не так. Все на месте. Так, все, он обратно уходит. И он обратно смотрит. Да ты достал уже. Как я тебя уже могу уже убить? Тебе, вонючего. Тихо, тихо, тихо. Как ты мне уже надоел? Этот маньяк. Он меня не замечает, походу. Он духа. А что можно? Что можно? У нас есть. Мы можем горячо сделать, чтобы он купался. Блин, меня выпортирует. Как я взял стену? Сколько дыма пошло. Что за нафиг? О, мы обратно на кровати. Он принес кровать. Так, запомни, 25-23. Вот это. Там в воде что-то прыгало там. О, что я нашел? Это Кванфан. Там можно писать пароль, я знаю. Так, надо... что за шум? Все, пока я сплю, могу идти. Так, этот мелкий еще спит. Молодец, спит. Так, погодите-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь было. Я что-то не принесал эту штуку. Ну ладно, ничего страшного. Пусть этот мелкий спит. Так. Ха-ха. Посижу тут, чтобы он не проснулся. Маньяк! Это все из-за тебя! Ты проснулся! Ты петруга вонючая! 25, 23. Я выбежу. Выбежали. Я услышу гомунка след. Фух, сбежал. Но это еще не конец, это еще было. Как что происходит?
Мелкий сбежал. А ну стоять. А он тут. Бежим, бежим. Прячемся, прячемся. Пока он не дойдет. Ну и где он? Туки-туки. Ага. Все, конец, конец. Всем пока. Сегодня это был я. Всем пока.